Всем привет! С вами Татьяна Захарова, я основатель интернет-магазина greenbird.ru. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал, потому что мы будем делать красоту. Поехали! И обязательно досмотрите этот ролик до конца, потому что в конце вас ждет подарок. В этом ролике мы с вами продолжим тему ультрамодных ромашек, но сделаем их с вами сегодня другим способом, на проволоке. Это будут классные сережки, хупы. Посмотрите, у меня есть много разной фурнитуры, точнее у нас в интернет-магазине greenbird.ru есть много разной фурнитуры. Посмотрите в описании под этим роликом ссылку на все товары, которые я использую. Хупы — это колечки, они бывают вот такие крупные, большие, которые можно сразу повесить на швензу. Бывают вот такие вот маленькие, неразъемные, просто вот такое вот кольцо. Оно бывает серебряное с фианитами. Может быть вот такое со вставкой из более крупных камней. В общем, совершенно разные бывают колечки, и даже не совсем колечки, а вот такие как бы капельки. И в этом видео я покажу, для чего они вообще нужны. Вот такие вот неразъемные крупные кольца. Поехали! Мы возьмем проволоку. У меня проволока Artistic Wire 28G. Это довольно тонкая проволока золотистого цвета. Подходит в тон нашему колечку. Посмотрите, как я буду делать из него ромашку. На самом деле здесь есть варианты. Вы можете отмотать сразу много-много-много, а потом мучиться с ней. Или отматывать несколько раз по чуть-чуть. Выбирайте сами, как вы больше любите. Я, наверное, отмотаю вот столько, чтобы не сильно страдать. Сделаю кусь. Взяли проволоку и смотрите, что мы делаем дальше. Берем проволоку, берем кольцо и делаем несколько оборотов проволокой, просто зафиксируем ее на кольце. Посмотрите. Вот так вот раз, маленьким кончиком сделали несколько оборотов. Можно подтянуть инструментом, чтобы плотнее здесь все прилегало. Обернем проволоку 5 раз вокруг колечка, подтянем инструментом, чтобы все было плотно. И вот этот вот маленький начальный кончик мы откусим, скажем дружно кусь. Теперь мы наберем на кончик 3 голубых бусинки. Это может быть бисер или рондель, как у меня. Бисер возьмите размера 11,0, 8,0 максимум. Или ронделя 2-3 мм. Укладываем бусинки вот такой вот дугой и пропускаем проволоку сверху кольца. Держим бусины и делаем оборот. Получается вот так. Чуть придвинем бусинки вот сюда, чтобы более округлая у нас получалась ромашка. И набираем еще 3 голубых бусины. Спускаем их вниз. Укладываем эти бусины в дугу и снова заходим сверху на кольцо и делаем вот такую вот обмотку. Раз, обернули. Один разок. Все как следует подтягиваем, выравниваем рукой. И теперь набираем бусину серединку. Это может быть белая бисеринка, это может быть жемчужина. Я хочу взять вот такую вот металлическую бусину, чтобы мои ромашки были более ювелирными. Набрали бусинку. Здесь бусинка встает уже на свое законное место. Мы ведем проволоку по диагонали и снова сверху вниз заходим. Сделаем снова 5 оборотов вокруг нашего кольца. И снова останавливаемся в тот момент, когда у нас проволока сверху кольца смотрит наверх. Набираем сюда 3 бусинки. Я хочу взять голубой другого оттенка. Хочу, чтобы мои бусины, ромашки, цветочки, мои любимые цветочки выглядели так же, как на клумбе. Они же не все одинакового цвета. Какая-то более голубая, какая-то менее голубая. Иногда они даже белые попадаются, выцветшие. Поэтому я сейчас буду чередовать светло-голубой с более темным голубым и еще и белого добавлю для красоты. В общем, мне кажется, что если я буду делать свои цветочки разных оттенков, один более голубой, другой менее голубой, еще белый добавлю, мне кажется, так будет интереснее. Вы решайте сами. Можете делать все одного цвета, можете чередовать, можете один через один. В общем, здесь полный простор для фантазии. Фантазируйте, творите, украшайте сами. Ну а я продолжаю. Набираем 3 бусины для нового цветочка. Заходим сверху и делаем один оборот. Подтягиваем. Чуть-чуть сдвигаем влево. И набираем снова 3 бусинки для оставшихся лепестков нашего цветочка. Точно так же здесь заходим сверху. Прямо вплотную приматываем. Сделали один оборот. Вывели проволоку сверху и набираем бусину серединку. Подтягиваем ее вниз. И укладываем по диагонали на свое место. И делаем снова 5 оборотов проволокой вокруг кольца.
Останавливаемся в тот момент, когда проволока у нас наверху, сверху закрывает кольцо. И продолжаем таким же образом делать ромашки. Теперь я сделаю белые. Точно таким же образом буду продолжать. 3 белых бусинки. И пока я продолжаю, я хочу открыть вам один небольшой секрет, который на самом деле очень большой. Это тайна школы ленивой вышивки. Правило номер 1. Берите бусины побольше, если хотите поскорее закончить ваше украшение. Секрет школы ленивой вышивки номер 2. Если вы хотите закончить ваше украшение поскорее, побольше мотков делайте между ромашками. 5 это мало, можно сделать 10, и тогда вы закончите в 2 раза быстрее. Обмотали вокруг кольца. Пальцами разровняли, приплюснули все, прям чтобы красота у нас получалась, равнота. Выводим проволоку наверх и добавляем бусину серединку. Уложили ее по диагонали и 5 витков проволоки вокруг колечка. Проволоку укладываем аккуратненько, каждый новый виток рядом с предыдущим, чтобы они прям так красиво-красиво друг к другу ложились. Вот такая получается красота. Пока я работаю над этим кольцом для сережки, я придумала секрет школы ленивой вышивки номер 3. А вы уверены, что нужно закрывать все колечко ромашками? Ведь можно сделать 3 и на этом остановиться. На самом деле, серьезно, представьте, мы дизайнеры, и мы сейчас с вами сами решаем, сколько ромашек мы хотим на наше кольцо. Мы можем его закрыть полностью цветочками. Мы можем сделать 1, 2, 3, 4, 5, сделать половинку и 1. В общем, здесь на самом деле мы сами фантазируем, сами решаем, как мы хотим сделать. Вы решайте сами, как вы хотите для вашего украшения. Посмотрите, я хочу это кольцо потом вешать на швензу. Вот такие вот швензы Конго у нас продаются. И на самом деле я сейчас пытаюсь решить, в какой момент мне стоит остановиться. Стоит ли мне все кольцо покрыть ромашками? Или, может быть, закончить вот сейчас, вот просто сделав 3 штучки. Эти муки выбора, эти муки творчества, не знаю. Я сделаю еще одну и там посмотрим. Кстати, если вам нравится мой браслет, посмотрите здесь в подсказках ссылка на ролик. Я уже показывала, как сделать такой же. Я решила остановиться на 4 ромашках, потому что мне не терпится уже поскорее надеть свои новые чудесные серьги. Поэтому после того, как я сделала 4-ю ромашку, я делаю волшебный финальный кусь. Откусываю проволоку вплотную к кольцу. Кусь. И точно таким же образом, магическим волшебным образом, мы сделали 2-е кольцо. И там я делаю финальный волшебный кусь. Кусь. И все. 2 колечка готовы. Эти кольца можно повесить на швензы. Можно просто взять любую фурнитуру для сережек и прицепить за колечко. Я хочу вешать их на швензы Конго. Помните, посмотрите здесь в подсказках, ссылка на ролик. Я показывала, какие потрясающие разные размеры, разные формы швенз Конго у нас продаются в интернет-магазине greenbird.ru. Я возьму самые маленькие и вот так вот просто, опа, и повешу. Все, сережка получается вот так вот быстро, просто и легко. И я не удержалась и украсила ромашкой еще одни сережки. Посмотрите, какая получилась красота. Просто великолепие. Я теперь не знаю, какие мне нравятся больше. А среди всех, кто поставит нам лайк и напишет комментарий, я разыграю вот такие вот фантазийные великолепные капельки, которые тоже можно украшать ромашками. Напишите, пожалуйста, в комментариях, как вам такой урок. Делаете ли вы ромашки на проволоке? Будете ли делать вы? Что возьмете? Золото, серебро, бисер, какие-то другие бусины? Пишите комментарии, ставьте лайки, и через неделю мы узнаем, кому достанутся эти чудесные капли подвески. Вот такая получилась красота. Украшайте себя, подруг и весь мир вокруг. Пока-пока!